Рада приветствовать вас, друзья, на моем канале. Сегодня я хочу показать, как вот эти пакетики с фурнитурой, которые накопились у меня за много-много лет. Это, конечно, не единственный мой контейнер. В общем, решила я разложить вот в этот новый контейнер для мелочей. Купила я его в супермаркете, не помню уже, когда это было, но было это в этом году, в начале лета. Вот такие здесь ячейки, здесь маленькие перегородочки, и вот в верхнем контейнере я решила сделать перегородки из картона, то есть разделить на 2, на 3 раза еще, чтобы какие-то мелочи можно было туда сложить. Какие-то шапочки для бусин, колечки соединительные, швензы, коннекторы и многое другое. В общем, для всего этого мероприятия мне хватило одной коробочки от зубной пасты. Вот таким образом, буквально на глаз, ничего я не замеряла линейкой, просто вот так вот измерила и нарезала вот таких маленьких вот картоночек и далее приклеивала их на скотч. Конечно, ни для кого я Америку не открыла, наверняка многие хранят свою фурнитуру давно в контейнерах. Есть даже мастера, которые изготавливают контейнеры в виде подкассетника, может быть, кто-то встречал в инстаграме. Ребята из Анапы изготавливают из дерева для вот таких вот мелочей. Ну, в общем, что, ничего такого сложного, в общем, здесь нет. Я нарезала, далее распределила, наклеила и начала высыпать из пакетиков всю фурнитуру в этот контейнер. Вот так вот примерно у меня получилось, я вот показываю на видео. Ну что, а как вы храните свою фурнитуру или какие-то свои мелкие детали для творчества? Может быть, молды или еще какие-то штуки, которые вам необходимы для вашего творчества? Конечно, у меня куча уже всяких контейнеров. В одном у меня, допустим, лежат молды для моего творчества. В другом контейнере у меня все для бисероплетения. И таких контейнеров складируется уже большое количество на моем стеллаже рабочем. И не всегда удается найти нужную вещь. В общем, я рада, что я добралась до этого контейнера, что уделила этому время. Все разложила. И теперь не нужно рыться в этих мешочках, которые постоянно я перебирала. Не могла найти нужные мне штуки для своего творчества. В общем, поделилась вот с вами. Может быть, для кого-то идея, как разместить фурнитуру. Ну, а для кого-то, как я уже сказала ранее, это не новость. Просто поделилась с вами вот такой вот своей радостью. Наконец-то разложила я все свое богатство. И теперь контейнер открываю, и спокойно все видно. Взяла нужную штучку и закрыла контейнер. Не нужно уже копаться в этих мешочках дурацких, как они меня бесили. Ну и что, приступаем к раскладке. Если у вас есть какие-то другие идеи, как можно хранить фурнитуру, ну или какие-то другие мелочи, делитесь в комментариях, я обязательно почитаю, обсудим с вами и, может быть, найдем новый метод, как хранить эти мелочи, которые постоянно нам необходимы для сбора наших изделий. Ну все, буду с вами прощаться, приятного просмотра, всем пока-пока. Ну да, не забывайте подписываться в Инстаграм. Там много видео различных, которых я не успеваю обрабатывать и выкладывать в YouTube, потому что на все, к сожалению, не разорваться. Все, пока-пока.